нас начинается сейчас цикл лекций нашего нового лектора. Жан-Ноэль Дюмон приехал к нам из Лиона, из Франции. Он является философом, преподавателем и руководителем колледж суперьер. О том, в чем состоит оригинальность этой высшей школы, которую он создавал и руководит, сегодня он расскажет чуть позже. А первая лекция будет посвящена Шарлю Пеги. Причем наш лектор весьма отважен, и когда его впервые услышал в Лионе Алексей Сигов, он написал, что лекция очень интересная, не пригласить ли вот к нам на летний институт. Мы с радостью откликнулись: да, конечно. И уже первый этап общения показал, что действительно нам предстоит некое открытие. Я сразу представлю переводчицу, переводить будет Мария Великанова, которая сама пишет диссертацию о Шарле Пеги и делала замечательный о нем доклад на минувших успенских чтениях. Так что мы благодарны одновременно и докладчику, и переводчице. Je n'ai pas tout compris, je n'ai rien compris, mais je vous remercie. Я ничего не понял, но повторю. Je dis quelques mots pour me présenter. Donc, je suis professeur de philosophie à Lyon, dans un grand établissement catholique, très bel établissement avec beaucoup de culture, beaucoup d'activités, beaucoup d'initiatives pédagogiques. Et depuis longtemps, je porte le souci, j'ai toute ma vie porté le souci de l'alliance de la culture et de la foi. Я тоже представлю несколько слов, чтобы представиться. Я преподаю в Лионе, в большом учебном заведении с духовной большой историей, очень красивом здании из большой культурной программы и большим количеством инициатив. И для меня всегда было важно, и сейчас очень важна связь между верой и культурой. Parce que je pense qu'une culture qui n'est pas ouverte à la réalité spirituelle se stérilise et qu'une foi qui n'est pas nourrie de culture est menacée d'infantilisme. Потому что я думаю, что культура, которая отделена, которая не связана с духовными реалиями, бесплодна, а вера, которая отделяется от культуры, инфантильна. C'est ce qui m'a conduit à travailler sur des auteurs importants, Marx, premier, Kierkegaard, Pascal, Peggy, et plus récemment un auteur complètement ignoré qui s'appelle Montalembert, qui est un homme, un catholique, qui a porté le souci du politique. И это размышление привело меня к работе над несколькими замечательными авторами. Это Маркс, Паскаль, Пеги и недавно Монталембер. Это автор, который мало известен, но для которого важна тема политики. Enfin, j'ai créé un centre culturel à Lyon pour que les catholiques, les chrétiens soient présents sur la place publique, que leur engagement soit écouté. Cet établissement, je l'ai appelé Collège supérieur. C'est une maison d'étudiants avec 120 étudiants et c'est un centre de conférence avec à peu près 3000 auditeurs dans l'année. И еще недавно я создал учебное заведение, которое называется Высший колледж, для того, чтобы христиане были услышаны в общественном пространстве. Это дом студентов, который принимает примерно 120 студентов, и место для таких открытых лекций и встреч, которое принимает около 3000 вольнослушателей в течение года. On m'a demandé de vous présenter Charles Péguy et je le fais avec beaucoup de plaisir, un peu de crainte, parce que c'est un grand auteur, on n'est jamais prêt à y comprendre. Pourquoi Charles Péguy? Parce que d'abord, c'est le centenaire de sa mort. Charles Péguy est mort au début de la guerre de 14, tué au combat.
le 5 septembre 1914, et parce que c'est un penseur qui nous permet de comprendre, c'est un paradoxe, à la fois la communion et le combat. Un penseur du combat et un penseur de la communion. J'ai 3 cours pour vous convaincre de ce paradoxe. Меня пригласили рассказать вам о Шарле Пеги. Я сделаю это с радостью и с некоторым опасением, потому что всегда трудно вот так вот подходить к большим авторам. Почему Шарль Пеги? Потому что, во-первых, в этом году столетие с его смерти, он погиб в Первую мировую войну 5 сентября 1914 года, а еще потому что это автор, в творчестве которого звучат темы одновременно, как это ни парадоксально, сопричастности и битвы, сопричастности и борьбы. Nous aurons donc 3 rencontres. La première, qui est Charles Péguy? La deuxième, sur la crise spirituelle de Charles Péguy et l'idée de la communion des saints. Et la troisième, sur les enjeux spirituels du combat politique. У нас будет 3 встречи. Первая, кто такой Шарль Пеги. Вторая, о духовном кризисе Шарля Пеги и об общении святых у Шарля Пеги. И третья, духовный вызов политической борьбы. Qui est Charles Péguy? Il naît en 1873 et meurt donc en 1914. Il naît dans les faubourgs d'une petite ville de province qui s'appelle Orléans. Il est orphelin dès la première année. Son père meurt la même année que de sa naissance. Et il est élevé par sa mère et sa grand-mère dans une pauvre banlieue d'Orléans. Sa mère a pour métier rempailleuse de chaises et c'est dans ce milieu pauvre qu'il sera élevé. Кто же такой Шарль Пеги? Он родился в 1873 году, умер, как я уже сказала, в 1914. Родился в бедном пригороде Орлеана. Отец его умер в первый же год его жизни от последствий ран войны с Германией предыдущей. И воспитывали его мать и бабушка. Мать была плетельщицей стульев. Dans ce milieu, il découvre à travers sa mère et puis à travers l'école à laquelle il doit tout. C'est un enfant pauvre, il doit tout à l'école. À travers sa mère et à travers l'école, il découvre ce qu'il appelle l'honneur du travail. C'est un enfant sérieux, passionné, exigeant et qui aura toute sa vie un sens sans concession de l'honneur de la chose bien faite. Je lirai un petit texte pour montrer la portée de cette idée chez lui. Благодаря матери и благодаря школе, поскольку он был из бедной семьи, он всем обязан школе, он познал то, что он называл честью, достоинством хорошо сделанной работы. Это был серьезный, страстный, требовательный ребенок, для которого работа оказалась, труд оказался в центре всего. Nous avons connu, c'est lui. Nous avons connu un honneur du travail, exactement le même que celui qui, au Moyen-Âge, régissait la main et le cœur. C'était le même, conservé intact au-dessous. Nous avons connu ce soin poussé jusqu'à la perfection, égal dans l'ensemble, égal dans le plus infime détail. Nous avons connu cette piété de l'ouvrage bien fait. J'ai vu toute mon enfance rempailler des chaises exactement du même esprit et du même cœur et de la même main que ce même peuple avait taillé ses cathédrales. Пишет мы, но это я, Пеги говорит о себе. Мы познали ту же честь труда, которая правила рукой и сердцем в Средневековье.
Эта честь сохранилась нетронутой. Мы познали эту заботу вплоть до совершенства, в целом равную, всегда равную вплоть до мельчайших подробностей. Мы познали благочестие, хорошо сделанные работы, отвечающие самым крайним требованиям. Все мое детство я видел, как плетут стулья, также той же рукой, в том же духе, с тем же сердцем, с которым народ строил собор. Et plus loin, il écrit, ces ouvriers, les ouvriers de sa banlieue, ces ouvriers ne servaient pas, ils travaillaient. Эти рабочие не прислуживали, они трудились. Ils avaient un honneur absolu, comme c'est le propre d'un honneur. У них была честь абсолютно... У них была честь, как это и положено, чести и достоинству. Il fallait qu'un bâton de chaise fût bien fait. C'était entendu, c'était un primat. Il ne fallait pas qu'il fût bien fait pour le salaire ou moyennant le salaire. Il ne fallait pas qu'il fût bien fait pour le patron, ni pour les connaisseurs, ni pour les clients du patron. Il fallait qu'il fût bien fait lui-même, en lui-même, pour lui-même, dans son être même. Ножка стула должна была быть хорошо сделана. Это было ясным и первостепенным. Она не должна была быть хорошо сделана ради зарплаты. Она не должна была быть хорошо сделана ради хозяина, ради понимающих людей или клиентов хозяина. Она должна была быть хорошо сделана сама по себе, ради себя самой, в себе самой, в своем существе. Une tradition venue monter du plus profond de la race, une histoire, un absolu, un honneur, voulait que ce bâton de chaise fût bien fait. Toute partie dans la chaise qui ne se voyait pas était exactement aussi parfaitement faite que ce qu'on voyait. C'est le principe même des cathédrales. Традиция, пришедшая из глубины расы, истории, абсолютно, честь, сама честь требовала того, чтобы эта ножка стула была бы хорошо сделана. И те части стула, которые не видны, должны были быть сделаны так же хорошо, как те, что видны. Это и есть самый принцип строительства соборов. Cet élève excellent quitte sa ville de province, va à Paris, rentre dans la prestigieuse école normale supérieure. C'était l'âge où l'école permettait encore à un enfant pauvre d'accéder aux élites. Je peux vous dire que ce n'est plus le cas en France. Этот блестящий ученик закончил школу, приехал в Париж и смог поступить в элитную высшую нормальную школу. В то время ребенок из бедной семьи, из провинции, еще мог попасть в элитарное высшее учебное заведение. Я должен сказать, что сегодня это уже не так. À cette époque, il fréquente les milieux socialistes, s'engage dans des combats politiques aux côtés des socialistes. Socialiste à l'époque, ça veut dire aussi qu'il rejette la foi qu'il avait reçue de son catéchisme, qu'il la rejette violemment pour des raisons que je vous expliquerai demain ou la prochaine fois, et que c'est par exemple ce qui le conduit d'abord à se marier civilement sans passer à l'église avec une femme qui elle-même n'est pas baptisée. C'est ce qui le conduit à s'engager très fortement dans l'affaire Dreyfus, qu'il va falloir que j'explique un peu. Он вступил в среду социалистов, вступил в политическую борьбу среди социалистов, что в то время означало также отказ от той религии, которой он учился в школе на законе Божьем, очень резкий отказ, и в том числе это привело к тому, что он женился гражданским браком, отказался от венчания и женился на женщине, которая не была крещена. И также очень активно участвовал в деле Дрейфуса, о котором я сейчас скажу чуть больше. Sans doute vous ne connaissez pas l'affaire Dreyfus, qui pourtant a été une grande affaire française, qui a divisé la France
les familles, les villes, les provinces, une grande affaire judiciaire. Наверное, вы не знаете дело Дрейфуса, хотя это было очень большим политическим делом, которое разделило Францию, семьи, провинции, города, разделило Францию на две части. Le capitaine Dreyfus, qui est un juif, est accusé à tort d'espionnage pour le service des Allemands. Vous savez que la France vient de perdre une guerre contre les Allemands en 1870, que l'obsession de reprendre les provinces perdues agite les esprits, donc l'accusation est particulièrement grave, et le capitaine Dreyfus est condamné, alors même qu'on a les preuves comme quoi il n'est pas coupable, car une campagne antisémite fait rage par la même occasion, et Charles Péguy est dans les tout premiers, à s'engager pour la défense du capitaine Dreyfus, pour exiger la révision de sa cause et pour exiger sa réhabilitation. Je précise, bien avant que des gens plus célèbres ne rentrent dans le combat, comme Zola ou Jaurès. Et donc c'est les premiers combats, et c'est des combats au sens propre du mot, parce que il se bat dans la rue contre les groupes antisémites, royalistes qui s'opposent à Dreyfus. Капитан Дрейфус, еврей, был несправедливо обвинен в шпионаже в пользу Германии. В это время Франция озабочена возвращением потерянных провинций, потому что Франция проиграла войну с Германией в 1870 году. И Дрейфус был осужден, несмотря на то, что были доказательства его невиновности, из-за антисемитской кампании, которая в то время свирепствовала во Франции. И Пеги был одним из первых, кто вступил в борьбу за реабилитацию и оправдание Дрейфуса, одним из первых до того, как стали высказываться известные люди, такие как Золя, Жарес, и в борьбу в самом буквальном смысле слова, потому что это были в том числе уличные драки. Que veut dire socialisme pour Péguy? Pour lui, il dit je préfère la solidarité à la justice. Что же означает для Пеги социализм? Он говорил, я предпочитаю солидарность и справедливость. Parce que la justice peut ne consister qu'à changer des institutions, des structures, des rapports économiques, du droit. La solidarité, elle exige que les personnes donnent d'elles-mêmes, que les personnes s'investissent au lieu d'attendre que les institutions changent. La solidarité passe par l'engagement des personnes. C'est pour ça que pour Péguy, être socialiste, ça ne signifie pas combattre pour un certain ordre social, mais ça veut dire vivre en socialiste. Почему Пеги выбирал солидарность, а не справедливость и правосудие? Потому что справедливость и правосудие, может быть, могут менять общественные институты, но солидарность требует личного действия человека, который не будет ждать, пока изменятся институты. Être socialiste, c'est vivre en socialiste. Быть социалистом значит жить как социалист. C'est vivre en socialiste. Mm-hmm. Ah d'accord. C'est ce qu'il fait. Cet homme qui est encore l'enfant pur, l'enfant exigeant, l'enfant qui ne concédera jamais rien, quitte l'école normale supérieure, dépense l'argent qu'il tient de sa femme pour créer une revue
et s'engage dans une vie qui restera à jamais pauvre. Этот юноша чистый и цельный, никогда ничего не делающий наполовину, в результате оставляет учебу в высшей нормальной школе и ради социалистической борьбы тратит деньги своей жены на дело социализма и до конца своих дней будет отдавать себя и всю свою жизнь. Il était ami avec Jaurès et avec tous les grands fondateurs du Parti socialiste, mais au moment où le Parti socialiste se crée vraiment en France, en 1900, c'est-à-dire quand on rassemble tous les mouvements spontanés socialistes pour en faire un parti, Péguy rompt avec eux parce que justement, il ne supporte pas la discipline de parti, les négociations, les concessions, les embrigadements de toutes sortes. Et donc, au moment même où tous ses amis sont en train de se fédérer pour rentrer dans une politique politicienne, lui, il se retire et va s'efforcer de continuer à être socialiste, à vivre en socialiste, sans être dans la machine politique socialiste. Он был другом со всеми основателями социалистической партии Франции, с Жаресом и с другими известными людьми, но как раз в 1900 году, когда из различных маленьких социалистических движений была сформирована социалистическая партия Франции, Péguy порвал с ней, потому что он был против партийной дисциплины, уступок, переговоров, всего того, чего требовала большая партийная организация. И он выбрал быть социалистом, жить как социалист, но не быть членом партии. Pour cela, il crée ce qui restera son œuvre, c'est une revue qui s'appelle Les Cahiers de la Quinzaine. Charles Péguy était philosophe de formation. Il n'a jamais écrit de livre de philosophie. Il n'a écrit que des articles de journaux, polémiques souvent pour des questions qui maintenant nous paraissent obscures, et puis plus tard il a écrit de la poésie. Mais l'engagement dans la cité de Péguy a été l'engagement d'un directeur de revue. Une revue dans laquelle il avait à cœur que tous puissent participer, qu'ils soient d'accord avec eux ou qu'ils ne soient pas d'accord avec eux. L'entourage qui est le sien est celui d'athées, juifs, protestants, des personnalités extraordinaires et toutes très atypiques. Et donc là, il publiait même des textes avec lesquels il n'était pas d'accord, quitte au numéro suivant à attaquer le rédacteur précédent. Как средство борьбы он избрал журнал, который он создал, который назывался «Двухнедельные тетради». Péguy был философом по образованию, но за всю свою жизнь не написал ни одной философской книги, он писал только статьи, в основном полемические, на темы, которые иногда кажутся нам сегодня непонятными. Позже начал писать стихи, и главным делом его жизни, то есть он было именно то, что он руководил журналом «Двухнедельные тетради», в котором могли печататься все, даже те, с кем он был не согласен. Часто он публиковал тексты, а в следующем номере публиковал длинную статью, опровергающую опубликованный им же в предыдущем номере текст. Il lutte donc contre toute tentative de constituer un parti, même autour de sa revue. Écoutez ce beau texte. Tous les cahiers c'est le titre de sa revue, tous les cahiers, sans aucune exception, sont faits pour mécontenter un tiers au moins de la clientèle. Mécontenter, c'est-à-dire heurter, remuer, faire travailler. Ce que je redoute le plus aujourd'hui
que nous nous sommes recrutés un certain public, c'est que dans ce public fomenté comme en vase clos, sans inquiétude, sans vibration, il se forme peu à peu un esprit qui serait l'esprit des cahiers, sans recherche, ni curiosité, ni étonnement, un esprit mort de statique et d'équilibre. Пеги стремился к тому, чтобы даже вокруг двухнедельных тетрадей не создавалось никакой партии, никакого политического единства. Вот что он пишет об этом. Все тетради без исключения, желтые с белым, сделаны, чтобы вызвать желтые, как и белые, сделаны, чтобы вызвать недовольство как минимум трети читателей. Вызвать недовольство, то есть шокировать, возмутить, заставить работать. Больше всего я боюсь, что сегодня, когда у нас появился определенный круг, что в нем, как в закрытом запечатанном сосуде, без беспокойства, без брожения, сформируется особый дух тетрадей, без поиска, без любопытства, без удивления, мертвый дух статики и равновесия. Il disait, il est normal qu'à chaque numéro, on perde un quart de lecteurs. Le tout, c'est que ce ne soient pas les mêmes. Он говорил, что совершенно нормально, если с каждым номером мы теряем четверть читателей. Главное, чтобы это не были одни и те же. Dans ces cahiers, on peut retrouver la défense de toutes les oppressions de son époque. В тетрадях можно встретить защиту всех униженных и отброшенных в его время. Il y a par exemple un très beau numéro sur les émeutes menées par le père Gapone. Например, есть целый номер, посвященный бунту отца Гапона. Il y a un numéro sur l'alphabétisation des peuples colonisés à Madagascar. Il y a un numéro sur la misère des instituteurs. Il y a un numéro sur les massacres des Arméniens, etc., etc. Il n'y a pas une cause de détresse de son temps qui ait échappé à la vigilance des cahiers. Есть, например, номер, посвященный образованию на Мадагаскаре. Есть номер о нищете учителей. Есть номер о геноциде армян. Нет ни одной боли, ни одной беды в современном его мире, которой не был бы посвящен текст в двухнедельных тетрадях. En 1908, Peggy écrit à un de ses amis, « Tu sais, je suis catholique. » Et depuis quelque temps, on voyait les textes s'infléchir et l'engagement chrétien de Peggy a été fortement accentué. J'expliquerai comment. Mais ce qui est intéressant, c'est qu'il n'a jamais voulu parler de conversion. В 1908 году Пекин написал одному из своих друзей: «Знаешь, теперь я католик». Уже до этого по некоторым текстам можно было видеть перемены внутри его, они были все более духовными, религиозными, но, что удивительно, Пеги никогда не хотел называть произошедшее с ним обращением. Rappelez-vous l'enfant sérieux, le bon élève qui ne veut pas faire de rature, qui met son honneur à ne pas se renier. Pour lui, se convertir, ça serait se renier, et il a soutenu toute sa vie qu'il n'a jamais changé. Вспомните, он отличник, который всегда стремился писать, ничего не зачеркивая, без черновиков. Обращение значило его перечеркнуть часть своей жизни. Он не отрицал никакую часть своей жизни, не отказывался ни от чего, и поэтому отказывался называть случившееся, то, что с ним произошло, обращением. Quand il était un jeune révolutionnaire, Peggy a écrit une pièce sur Jeanne d'Arc. Pourquoi Jeanne d'Arc alors qu'il était un croyant? Parce que Jeanne d'Arc était pour lui l'Antigone française.
la figure de la résistance à l'oppression par la jeune fille fragile qui ne sait de rien. Еще когда он был студентом и социалистом, он написал пьесу о Жанне д'Арк. Почему Жанна д'Арк? Ведь он не был в то время верующим. Для него Жанна д'Арк была французской Антигоной, хрупкой девушкой, которая ничему не уступает. Il faut dire qu'à l'époque, on venait de découvrir qui était Jeanne d'Arc. Car le texte même des procès de Jeanne d'Arc n'a été connu qu'à la fin du XIXe siècle. Et donc c'est seulement à la fin du XIXe siècle qu'on a compris qui était Jeanne d'Arc, et c'est seulement là qu'on a vu qu'elle était une sainte. Как раз в это время, на самом деле только в это время открылось, кто же такая была Жанна д'Арк, потому что тексты процесса стали доступны публике только в конце XIX века. Их прочли и увидели в ней святую. La Jeanne d'Arc qu'il écrit quand il est révolutionnaire socialiste a la dédicace suivante: à toutes celles et à tous ceux qui auront vécu, à toutes celles et à tous ceux qui seront morts pour tâcher de porter remède au mal universel. Та Жанна д'Арк, которую он написал, когда был социалистом-революционером, начинается с посвящения. Каждый и каждому, всем, кто жил, каждый и каждому, тем, кто умер, для того, чтобы попытаться принести исцеление всемирному злу. Et il conclut: à toutes celles et à tous ceux qui seront morts de leur mort humaine pour l'établissement de la République socialiste universelle, ce poème est dédié. Prenne à présent sa part de la dédicace qui voudra. И завершается посвящение, оно на целую страницу, завершается посвящение такими словами. Каждый и каждому, кто умер человеческой смертью за установление Вселенской социалистической республики, посвящен этот стих. Пусть примет свою часть этого посвящения тот, кто захочет этого. En 1910, après ce qu'il faut bien appeler sa conversion pour qu'on se comprenne, en 1910, il reprend sa Jeanne d'Arc. В 1910 году, после того, что мы все-таки, чтобы лучше понимать друг друга, будем называть его обращением, он вновь вернулся к тому тексту, который он называл «Моя Жанна д'Арк». Dans la première Jeanne d'Arc qu'il avait fait éditer à ses frais, il avait laissé de grands blancs. L'éditeur lui disait: ça coûte cher. Il a dit: laissez-les. Et en 1910, il écrit dans les blancs. В первой Жанне д'Арк, которую он издал за свой счет, он оставлял огромные пространства белой бумаги. Издатель говорил ему, что это слишком дорого, но он потребовал оставить их. А во второй Жанне д'Арк он писал, заполнял эти белые пространства, эти промежутки. Sa conversion va développer en lui la dimension poétique de son œuvre. Обращение разовьет в нем поэтическое измерение его творчества. Comme si il y avait des réalités spirituelles qui ne peuvent être correctement exprimées que par la poésie. Dans la première Jeanne d'Arc qu'il a écrite quand il était athée, il y a un petit poème que certains ici connaissent, mais qui vient justement au moment où Jeanne rencontre un mystère. Et donc le poème sera la forme que Peggy va spontanément trouver pour exprimer la réalité de sa foi. Поэзия – это та форма, которую Пегги избирает, чтобы выразить реальность своей веры, как если бы именно поэтический язык
лучше подходил бы для выражения духовных реалий. В первой Жанне д'Арк есть несколько поэтических отрывков, которые некоторые здесь знают, которые появляются в те моменты, когда Жанна сталкивается с тайной, с таинством, а впоследствии все тексты, он пишет все более поэтические тексты, и во второй Жанне д'Арк больше поэзии. La conversion de Peggy ne va pas sans difficulté. Il est marié civilement à une femme non baptisée. Ses enfants ne sont pas baptisés. Il n'a donc pas part à la communion à laquelle il aspire de tout son être. On peut dire de Peggy qu'il restera toujours au seuil de l'Église dans la position de l'exclu. Обращение Пегги происходит не очень гладко, поскольку он женат гражданским браком на некрещенной женщине, дети его не крещены, и поэтому он не может причащаться и всю жизнь остается на пороге церкви в положении исключенного. Un certain nombre de ses amis, enfin faux amis comme Maritain, veulent lui imposer de déconduire sa femme, veulent lui imposer de faire baptiser ses enfants et lui disent qu'il n'est pas catholique s'il ne se sépare pas de sa femme et s'il ne fait pas baptiser ses enfants. Par bonheur, Peggy ne fait jamais de rature dans sa vie, il n'en fera pas plus avec sa femme, et par bonheur, c'est lui qui a théologiquement raison d'ailleurs, il n'est pas fondé de rompre le mariage au prétexte que le conjoint n'est pas croyant. Некоторые его друзья, ложные друзья, как, например, Жак Маритен, требовали, пытались уговорить его оставить жену, крестить детей, но Пегги, как мы уже говорили, ничего не зачеркивает, не перечеркивает в своей жизни, и слава Богу, и жену тоже. И, собственно говоря, с богословской точки зрения он тоже прав, потому что ничего не оправдывает, ничего в богословии не требует от него оставить жену. En 1913, Peggy fait à pied un pèlerinage jusqu'à Notre-Dame de Chartres, de Paris à Chartres. Ce pèlerinage qui entraînera un certain nombre de poèmes, il le fait en allant prier à Chartres, en allant prier au seuil de Chartres, mais il ne participe pas à la messe, il ne communie pas. Et pourquoi va-t-il à Chartres? Pour retrouver le pas des pèlerins, et puis pour prier pour la guérison d'un de ses enfants non baptisé qui est gravement malade et qui risque de mourir, ainsi d'ailleurs que pour un de ses amis qui vient de se suicider. В 1913 году Пегги совершает паломничество в Шартр. В Шартре он останется на пороге церкви, не будет участвовать в мессе, не причастится, но он совершил это паломничество, чтобы вступить на путь паломника, также чтобы молиться об исцелении своего тяжелобольного сына и недавно покончившего с собой друга. И о недавно покончившем с собой друге. En 1914, à la déclaration de guerre, Peggy s'engage. Il a toujours, en 1914, il a 41 ans, mais il a toujours fait ses périodes militaires et il a toujours eu le souci d'être formé militairement, si bien qu'il est officier en 1914. Il faudra que j'explique rapidement l'importance de ce fait. В 1914 году, когда начинается война, Пегги тут же почти сразу отправляется на фронт. Можно сказать, что для Пегги это всегда было очень важным. Он ездит на все военные сборы, и в 1914 году ему 41 год, и он офицер. Je disais tout à l'heure, la France a perdu 2 provinces, l'horizon de la guerre est partout présent,
l'école républicaine que Peggy a eue était une école pour la guerre, en vue de la guerre. Je peux vous le dire, mes parents l'ont eue, ont subi cette école, parce que je suis un fils de vieux, et ils me racontaient la manière dont, à l'école, on voulait faire d'eux des soldats, et c'est tout. Нужно сказать, что Франция потеряла две провинции, война все время на горизонте, и даже школа, государственная школа республиканская, в общем-то готовила солдат. Она все время шла речь о войне. Мои родители, я поздний ребенок, рассказывали мне, что, в общем-то, их все время готовили воевать. Школа была направлена на то, чтобы сделать из них солдат. Et pourtant, on ne peut pas dire que Peggy soit nationaliste, revanchard, belliciste, un de ces nationalistes haineux. Pourquoi Peggy a-t-il toujours eu le souci d'être soldat, d'avoir l'honneur du soldat, alors même que dans ses textes, on ne trouve pas un seul mot de haine pour l'ennemi? Пегги не был воинствующим, агрессивным националистом или человеком, сосредоточенным на реванше. Почему же для него так важно быть солдатом, если ни в одном из его текстов нельзя найти ни одного слова ненависти к врагу? Alors il faut dire un mot de sa philosophie que je développerai dans les 2 séances suivantes, mais je suis obligé d'en parler un peu ici. La philosophie de Peggy, c'est vraiment une philosophie de l'incarnation. C'est-à-dire que pour lui, il n'y a pas de séparation du spirituel et du charnel. Le spirituel ne s'ajoute pas au charnel, ne se sépare pas du charnel, mais il est l'accomplissement de ce qui est donné déjà dans le charnel. La terre, la patrie, la langue, l'histoire, tout cela, c'est la condition charnelle. Я должен сказать пару слов о философии Пегги, я продолжу в следующих лекциях, но я должен, чтобы было понятно, начать уже сейчас. В центре философии Пегги воплощение. Для него духовное и плотское неотделимы. Духовное прорастает из плотского, оно не... Le charnel ne s'ajoute pas au spirituel comme quelque chose d'extérieur. Le spirituel ne s'ajoute pas au charnel comme quelque chose d'extérieur. Le spirituel ne se sépare pas du charnel, mais il s'accomplit dans le fait d'assumer la condition charnelle qui est la nôtre, avec le même honneur que celui d'une rempailleuse de chair. Духовное не добавляется к плотскому, и плотское не отделяется от духовного, но они едины в единой чести, той же, что пребывает в труде предельщицы студии. Je vous lis une très belle page. De toute façon, il n'y a que des belles pages dans Peggy, parfois un peu longues. Сказать, что он прекрасную страницу, других у него нет, но иногда они слишком длинные. Sur le soldat. О солдате. Le soldat mesure la quantité de terre où une âme peut respirer. Le soldat mesure la quantité de terre où un peuple ne meurt pas. C'est le soldat qui mesure le préau de la prison temporelle. C'est le soldat qui mesure la quantité de terre où un langage ou une âme fleurit. C'est le soldat qui mesure le berceau temporel. C'est le soldat qui mesure la quantité de terre temporelle qui est la même que la terre spirituelle et que la terre intellectuelle. Солдат определяет меру, количество земли, где душа может дышать. Солдат определяет меру, то
количество земли, где народ не умирает. Солдат определяет меру двора, размер двора временной тюрьмы. Солдат определяет количество земли, где язык и душа расцветают. Солдат определяет меру временной колыбели. Солдат дает меру временной земли, которая та же, что и духовная и интеллектуальная земля. Vous connaissez sûrement le général de Gaulle, vous connaissez sûrement le rôle qu'il a joué pour la résistance en France. On sait moins que le général de Gaulle était un grand lecteur de Peggy. Вы, конечно, знаете генерала де Голля и ту роль, которую он сыграл в французском сопротивлении, но, наверное, вы не знаете, что он постоянно читал Пегgy. Et on sait encore moins que dans une petite ville du sud-ouest, un jeune homme de 17 ans qui s'appelait Edmond Michelet, qui sera ministre, etc., dans sa petite ville du sud-ouest, le 17 juin, avant que de Gaulle ne parle, a distribué dans les boîtes de la ville un texte de Peggy. Наверное, еще менее известно, что в маленьком городе на юго-западе Франции 17 июня, еще до того, как выступит де Голль, Эдмон Мишле, будущий министр, раскладывал по почтовым ящикам города один короткий текст Пегgy. Celui qui ne se rend pas a raison contre celui qui se rend, c'est la seule mesure, il a raison absolument. Тот, кто не сдается, прав, в отличие от того, кто сдается. Это единственная мера. Тот, кто не сдается, всегда прав против того, кто сдается. Это единственная мера. Он абсолютно прав. Voilà, donc Peggy s'engage, la guerre est déclarée en août, il meurt le 5 septembre. Il n'y a que Alain Fournier qui soit mort plus vite que lui. Война началась в августе, Пегgy гибнет 5 сентября, быстрее его погиб только еще один писатель, Ален Фурнье. Alors, un des textes les plus célèbres de Peggy a pris l'allure d'une prophétie. Один из самых знаменитых текстов Пегgy оказался подобным пророчеством. Parce qu'il faut choisir. Celui-là, celui-là, et 745, 740. Ah non, celui-là aussi. Celui-là, celui-là, celui-là et les deux sur la mer. Très bien. Les trois. Écoutez religieusement, c'est très beau. Слушайте благоговейно, это прекрасно. Heureux ceux qui sont morts pour des cités charnelles, car elles sont le corps de la cité de Dieu. Heureux ceux qui sont morts pour leur âtre et leur feu, et les pauvres honneurs des maisons paternelles, car elles sont l'image et le commencement, et le corps et l'essai de la maison de Dieu. Heureux ceux qui sont morts dans cet embrassement, dans l'étreinte d'honneur et de terrestre amour. Ну, подстрочник будет не так красив. Блаженны умершие ради плотских городов, поскольку они суть тела града Божьего. Блаженны умершие за свой очаг и огонь, и за нищие почести отеческих домов, поскольку они образ и начало, тело и попытка Дома Божьего. Блаженны умершие в этом объятии, в объятии чести и земном откровении. Heureux ceux qui sont morts, car ils sont retournés dans la première terre et le premier limon. Ils sont redescendus dans le premier sillon, d'où le pouce de Dieu les avait déformés. Блаженны умершие, поскольку они возвратились на первую землю и в первую глину. Они вернулись в
хрупкую глиняную форму, откуда их призвал Божий перст. Mère, voici vos fils. Mère, le poème s'adresse à Ève. C'est un grand poème adressé à Ève, mère de l'humanité et de l'histoire. Дальше будет обращение к матери. Матерь — это мать — это Ева. Это часть очень длинной поэмы, посвященной Еве. Mère, voici vos fils qui se sont embattus. Vous les voyez couchés parmi les nations. Que Dieu ménage un peu ces êtres débattus, ces cœurs pleins de tristesse et d'hésitation. Mère, voici vos fils et leur immense armée. Qu'ils ne soient pas jugés sur leur seule misère. Que Dieu mette avec eux un peu de cette terre qui les a tant perdus et qu'ils ont tant aimés. Мать, вот твои сыновья, которые столько бились. Вы видите, как они лежат среди народов. Пусть Бог смилуется над этими людьми, которые столько бились внутри себя, над этими сердцами, полными печали и сомнений. Мать, вот твои сыновья и их великая армия. Пусть их не судят по одной лишь нищете. Пусть Бог положит вместе с ними в могилу немного той земли, которая столько теряла их, которую они так любили. Je laisserai les derniers mots à Peggy. Je vous remercie. Оставлю последние слова Пегги. Вопросы? Il y a des points d'histoire à expliquer. Может быть, какие-то исторические комментарии нужно сделать, прокомментировать какие-то события, о которых вы меньше знаете. Peut-être oui, la question simple sur la revue. Est-ce qu'elle a survécu? Quel était le destin? Вопрос о судьбе журнала «Двухнедельной тетради». Non, la revue n'a pas survécu à son directeur. Elle n'existait que par lui, qui fédérait des gens très différents, et tout a explosé après lui. Нет, журнал не... Voilà. Сам журнал «Двухнедельной тетради» не пережил своего создателя. Но я добавлю, вообще-то его сын Пьер Пегги во время Второй мировой войны выпустил несколько номеров, причем вместе с кругом русско-французских авторов, вместе он это делал, вместе с... Вместе с мигрантами. Да, вместе с русскими мигрантами. Ce qu'il a fait aussi avec le cercle franco-russe. Oui. Et vous avez mieux que moi, ça je connais pas. Et on est en train de rééditer des éditions des Cahiers de la Quinzaine. Il y a une édition spéciale qui va rééditer 15 numéros. Сейчас готовится переиздание 15 номеров «Двухнедельных тетрадей». Mais Constantin Sigov a des éditions originales. У Константина Сигова есть оригинал. Bien sûr qu'il y a beaucoup d'autres questions, mais par exemple, je pense que vous allez revenir à la figure de Jeanne d'Arc lors de vos prochains discours, donc ça sera peut-être le meilleur moment. Oui. Наверное, вы вернетесь к образу Жанны д'Арк. Je peux quand même dire quelque chose que j'ai oublié de dire. Je vais relire la dédicace. Я все-таки добавлю кое-что, что я забыла сказать. Перечитаю посвящение первой Жанны д'Арк. À toutes celles et à tous ceux qui auront vécu, à toutes celles et à tous ceux qui seront morts pour tâcher de porter remède au mal universel. Каждый и каждому, кто жил, каждый и каждому, кто умер ради попытки внести исцеление вселенскому злу. Elle ne vous paraît pas bizarre, cette dédicace? Не кажется ли вам странным это посвящение? Une dédicace faite à des morts. Посвящение мертвым, умершим. Et le combat pour lequel ces gens sont morts
c'est le remède non pas à l'injustice, non pas à l'oppression, non pas à la maladie, mais c'est le remède au mal universel. И то, ради чего они умерли, это лекарство. Нет несправедливости, лекарство от вселенского зла, от всемирного зла. Ce qui veut dire que le combat politique et le combat métaphysique sont le même. Таким образом, метафизическая борьба и физическая борьба едины, политическая борьба и политическая борьба едины. Если позволите, два личных вопроса по поводу книги. Первое. По поводу высказывания, что в начале книги писал статьи, а потом в другой статье опровергал написанное предыдущее. Он публиковал чужие тексты с мнениями, отличными от его, а потом опровергал их в следующем номере журнала. Вот так. То есть не опровергал собственные. Нет, собственно, никогда. Тогда другое. По поводу дихотомии относительно того, что он предпочитал солидарность, справедливость. Вы полагаете, это в связи с чем? То есть он считал, что проще людям, которые индивидуальные, но манифестируют идею солидарности, им сложнее объединиться и достичь солидарной позиции, чем людям, которые уже солидарно объединены, но не исповедуют идею справедливости. Ее еще не манифестируют. То есть первое проще, чем второе, скажем. Pensez-t-il peut-être que c'est plus facile pour des gens qui manifestent l'idée de la solidarité personnelle de se réunir que de combattre pour la solidarité des personnes qui sont déjà réunies autour de la justice? La différence entre solidarité et justice, c'est que la justice peut se réclamer. Je peux réclamer aux autres la justice, je peux demander la justice. La solidarité, elle ne peut pas se réclamer, je ne peux l'exiger que de moi. Разница между солидарностью и справедливостью в том, что я могу потребовать от других справедливости, но я не могу потребовать солидарности. Солидарность это что-то, чего я требую только от себя самого. Проявление солидарности. C'est pour ça que le combat politique passe par un combat culturel et spirituel. Поэтому политическая борьба проходит через духовную борьбу. Je crois que ce n'est pas un hasard si Solidarność est le nom qui a été adopté en Pologne dans les années 80. Не случайно в Польше избрали название «Солидарность» в 80-е годы. Могли бы вы немножечко, может быть, подробнее сказать свои взгляды по поводу войны, вот то, что вы начали говорить, чтобы было понятно, чем это отличается от культа войны, свойственного как бы всем культурам, всем народам? Культа? Ну, то есть от просто такого, вот, может быть, в каком-то смысле языческого поклонения войне, как какое-то. Quelle est la différence entre ce que les Grecs pensaient de la guerre et le culte de la guerre qui est propre à plusieurs peuples, peut-être tous les peuples? Deux différences. Culte de la guerre, il y a deux manières de développer le culte de la guerre. Есть два способа развить тему культа войны. La première, celle par exemple de Jünger, c'est l'orgueil de l'héroïsme, l'aventure virile. Первое – это гордыня героизма, такое мужественное приключение. La deuxième, c'est la violence nationaliste qui est mue par la volonté de dominer l'autre ou de se venger. Второе – это националистическое насилие,
движимая желанием одолеть другого или отомстить. Ça n'est donc pour Peggy ni l'un ni l'autre. Для Пегги это ни то и ни другое. Il distingue les deux mots latins duellum et bellum. Он разделяет два латинских слова duellum и bellum. Duellum et bellum. Bellum, c'est la guerre. Alors, c'est la guerre faite par les Romains, c'est la guerre de domination. Bellum это та война, которую вели римляне, то есть война доминирующих, да. Duellum, c'est la guerre faite pour l'honneur, parce que celui qui ne se rend pas a toujours raison. Il faut que j'explique quelque chose. Дуэллум это война за честь, война того, кто не сдается, и поэтому прав. И поэтому всегда прав. Jeanne d'Arc, par exemple, dans les deux pièces, puisqu'il n'a rien enlevé de la première pièce, puisqu'il ne fait jamais de rature. Jeanne d'Arc dit que être complice, c'est pire qu'être coupable. В Жанне Дарк, и в первой и второй, поскольку Пегги никогда ничего не зачеркивает, говорит, что быть соучастником хуже, чем быть виновным. Parce qu'au moins, le coupable est courageux. Потому что виновный хотя бы отважен. Donc c'est pas du tout pareil. En fait, c'est l'idée de la guerre, c'est l'idée qu'il n'y a pas de liberté sans terre. Идея войны Пегги состоит в том, что не бывает свободы без земли. Je crois qu'il devait cette idée à ses amis juifs. Я думаю, что он обязан этой идеей своим еврейским друзьям. Tout l'entourage de Peggy était juif, avec des gens comme Spire, Bernard Lazare, Benda. Почти все окружение Пегги были евреями, его друзья Бернар Лазар, Андрей Спир. Et donc c'est une idée qu'il reconnaît dans le destin du peuple juif qu'un esprit veut une terre. И идея, которую он обрел среди своих еврейских друзей, это то, что духу нужна земля. Разуму нужна земля. Разуму и духу. Много говорилось о том, насколько важна солидарность была для Шарля Пери. Вот как он решал, кому эту солидарность выразить? Это был порыв или были какие-то у него четкие критерии? Comment Peggy choisissait à qui adresser cette solidarité? Est-ce que c'était par élan ou par des idées définies, élaborées? La question est difficile. Вопрос. Je crois que l'idée de solidarité nous éclaire. Il a toujours choisi le parti des vaincus. Он всегда выбирал партию побежденных, сторону побежденных. C'est pourquoi j'ai insisté sur l'Arménie, la colonisation, Dreyfus, etc. Et un des thèmes que je développe un peu dans mon livre, mais bon, c'est que pour Peggy, le point de vue le plus juste, c'est le point de vue au fond de la victime. Поэтому я говорил о том, что он писал о Мадагаскаре, о геноциде армян. Для Пегги верная точка зрения – это точка зрения жертвы. Donc c'est pas du tout une guerre pour gagner. Речь вовсе не о войне ради победы. C'est une guerre pour ne pas se perdre. Это война, чтобы не потерять себя. Есть ли взаимосвязь между его вот таким вот стремлением к социальным преобразованиям, повышение ценза или рост вот тех низов, как бы к какой-то справедливости,
или солидарности, как он говорил, и тем, что он именно стал христианином. То есть вот именно в этом. Est-ce qu'il y a un lien entre la lutte sociale de lui pour les pauvres, etc., et son engagement chrétien? Non, pas vraiment. Le jeune Peggy a participé, quand il était étudiant, à des œuvres de charité. Et il en a créé une qu'il a voulu purement laïque. Et ça, il ne l'a jamais renié. C'est-à-dire que on donne d'abord du pain à manger à ceux qui ont faim. La théologie, la spiritualité n'a rien à voir avec l'affaire. C'est, je vois quelque chose à faire, je le fais. Не совсем, поскольку Пеги очень много участвовал в помощи бедным, благотворительности, еще когда он не был христианином, он даже организовал ассоциацию помощи бедным, которую он стремился, чтобы она была абсолютно светской, нерелигиозной. И уже после обращения он всегда говорил, что сначала нужно накормить голодного. И богословие и религия, Бог не имеет к этому никакого отношения. Сначала нужно накормить голодного. Je le fais tout en sachant que ce combat est perdu. C'est ce que dit Jeanne. J'ai donné aujourd'hui du pain à 2 enfants. Demain, ils auront encore faim. И про дело помощи бедным Пеги говорил, я делаю это даже зная, что завтра я проиграю. Его Жанна говорит, сегодня утром я накормила хлебом 2 детей, я знаю, что завтра они снова будут голодны. Là encore, c'est une guerre. Il n'est pas nécessaire de gagner, mais nécessaire de lutter. Это тоже война, в которой не так важно победить, сколько важно бороться. Необходимо бороться. Можно наметить какие-то точки пересечения Шарля Пеги с русской культурой? Может, какие-то были влияния туда? Я просто первый раз меня слышу. Point de contact ou de... Je ne connais pas assez la culture russe pour répondre à cette question, mais Я думаю, что я могу ответить. Marie peut. Пеги читал Толстого, и у него есть номер, посвященный отдельным текстам Толстого. Пеги, кроме того, у него есть потрясающий текст про 905 год, где он сравнивает рабочих, которые умоляли царя, с античными плакальщиками из античной трагедии. И у него есть целая серия тетрадей про Кишиневский погром, на примере которой как раз можно видеть то, как Пеги воспринимал то, что должен делать историк и журналист. Он говорил о себе как о журналисте, что журналист тот, кто творит современную историю. И тетрадь, посвященная Кишиневскому погрому, там есть журналистское исследование, есть свидетельства очевидцев, есть историческое исследование о еврейских погромах на территории царской России, есть очерк Эренбурга художественный. То есть он показывает, кажется, 5 разных взглядов, разных форм восприятия и описания одного и того же события в одной тетради. А в следующей дает свой комментарий. Je ne traduirai pas. Vous pouvez annoncer qu'à Paris, nous réunions Он дает разные взгляды на события 1905 года, а потом... Кишиневского погрома в Кишиневе, да. Хорошо, но потом дает свои комментарии. Его отношение вообще к событиям 1905 года в России.
Что-нибудь про это известно? Ну, я этим занималась меньше, чем Кишиневским погромом, поэтому, но он, безусловно, был на стороне тех, кто пришли к царю, на стороне рабочих, да. Профессор Димон, спасибо за удивительное свидетельство. И я думаю, мы все, может, немножко торопимся задавать какие-то вопросы. Еще будут два выступления, да? И они наверняка намного нам ответят. Но сейчас вот у меня напрашиваются две ассоциации. Митрополит Антоний Сурожский, о котором сегодня много говорили, неоднократно говорил, что если бы он не стал священником, он бы был военным. По крайней мере, он видел себя военным. И это не случайно, потому что он тоже вырастал в очень сложной ситуации. В эмиграции, и мальчиком он был в скаутском движении, «Витязи», где молодых людей готовили к борьбе с большевизмом. Это было во Франции, на французской земле. Но судьба распределилась по-другому, он стал священником, и он пришел в Россию, куда он стремился прийти как освободитель, в другом качестве. И вторая ассоциация – это очень близкая фигура, поэт Николай Гумилев, русский поэт, участник Первой мировой войны, герой. Он не погиб на войне. Что? Да, но погиб очень быстро, потому что он тоже как бы исповедовал борьбу и участвовал в антибольшевистском заговоре. И был расстрелян. Важно то, что у него был ближайший друг еврей, поэт Осип Мандельштам, который всю жизнь сохранял верность своему другу, офицеру, солдату чести, но мне кажется, идеологически он занимал другую позицию. И вообще это большая тема, насколько поменялось отношение к войне, к воинскому достоинству, чести, сами события, сами кошмарные, трагические события Первой мировой войны. То есть насколько это перевернуло отношения. Это большой вопрос. В этом смысле у Мандельштама, который был бесконечно, опять-таки, честным человеком, тоже, он не только верен был своему другу, он был верен своему призванию. И у него появляется стихотворение, стихи о неизвестном солдате. Это очень сложный метафорический текст, это стихи, это большая поэма, где он пытается схватить эту тему, но уже на опыте мировой войны. Вот, мой вопрос может быть очень преждевременным. Поменялась ли бы интонация «Беги», если бы он пережил Первую мировую войну?
je ne sais pas ce qui se serait passé. Ce que je peux dire, c'est que il faut être prudent pour chanter la gloire des soldats. Я не знаю, что вы сказал Пеги, но, безусловно, нужно быть очень осторожным, воспевая славу солдат. La guerre mobilise les meilleures qualités des hommes. Война взывает к лучшим качествам человека. Le sens du service, le courage, l'amitié, etc. Мужество, дружба, желание послужить. Et elle donne lieu aux plus grandes horreurs. Но также дает место самым ужасным вещам. C'est un bonheur peut-être que Peggy soit mort tôt. Возможно, это счастье, что Пеги рано умер. Au moment où la guerre n'est pas encore mécanique, au moment où la guerre n'est pas encore politique au sens cynique du mot, et où les vertus chevaleresques peuvent apparaître au début. Он погиб в тот момент, когда война еще не стала механической и политической в низком смысле этого слова, и когда рыцарская доблесть еще могла как-то проявиться и прозвучать. Peggy disait, l'histoire est injuste. Elle est nécessairement injuste. Пеги говорил, что история несправедлива, необходимым образом несправедлива. Parce que le destin des héros est confié aux successeurs et aux survivants. Потому что судьба героев отдана в руки выживших и последователей. Et par exemple, pour l'affaire Dreyfus, il était furieux de voir que lui qui était dans les premiers militants était complètement oublié et qu'après paradaient des gens qui disaient « moi j'ai fait l'affaire Dreyfus, mais l'histoire est injuste ». Например, Пеги был в бешенстве, когда восторжествовала справедливость в деле Дрейфуса, он и те, кто вместе с ним начинал биться за справедливость, были полностью забыты и выступали в первых рядах и говорили, что я был главным защитником Дрейфуса, люди, которые вступили в борьбу намного позже. En France, on appelle ça les résistants de 46. Во Франции это называется бойцы сопротивления 1946 года. Простите, а можно маленький вопросик? Я хотела для себя просто уточнить, какое место в жизни Пеги занимала семья все-таки, и какой был смысл, в чем заключался смысл жизни? Вот были ли цели, которые он хотел добиться, да, в течение жизни, или достиг ли он того, чего он желал? Quelle était la place de la famille dans la vie de Peggy, vu quels étaient les buts de sa vie et le sens de sa vie? Маленький вопрос про смысл жизни. Ah, sur la place de la famille. А месте семьи. Donc, il a eu 3 enfants, un 4e est né après sa mort. У него было 3 детей, 4-й родился уже после его смерти. Et une figure centrale de l'œuvre de Peggy, c'est le père de famille. Центральный персонаж творчества Пеги – это отец семейства. Dans un très beau texte, il dit « Le père de famille est l'aventurier des temps modernes ». В одном замечательном тексте он говорит, что отец семейства – это авантюрист и герой нынешнего времени. Celui qui est exposé à tous les soucis, celui qui peut tout perdre et que tout le monde méprise. Тот, кто может все потерять, охваченный множеством забот, и которого все презирают, и кого все презирают. Par ailleurs, sa propre vie familiale n'a pas été facile. Но его собственная семейная жизнь была непростой. Et une vie sans rature. Il est resté fidèle à sa femme, ce ne fut pas sans difficulté, mais il est resté fidèle à sa femme et à Chartres, il vient aussi demander la fidélité.
Он остался верным своей жене, хотя и это было непросто. Когда он был в паломничестве в Шартле, в том числе он молился о верности. Lire. C'est une façon. Prière de demande. Prière de demande. Et la fin. Reine, nous ne demandons rien, c'est plus amendement que de garder si nous demandons une fidélité plus forte que nous. Это конец, значит, это цикл молитв к Богоматери Шартрской. Второй называется «Молитва мольбы», и заканчивается она так. Царица, мы просим лишь о том, чтобы сохранить благодаря вашим заповедям верность, которая сильнее смерти. Deuxième question, quel était le but de sa vie? Si on le disait, la vie serait un plan. La vie n'est pas un plan. Вопрос о цели его жизни, но если бы я мог ответить на этот вопрос, значило бы, что в жизни есть план, а плана нет. Mais je vais quand même risquer une réponse. Я все же попытаюсь ответить. Je crois que Peggy aurait pu dire comme Bernanos, le plus important, c'est qu'un adulte puisse se supporter d'être regardé par l'enfant qu'il était. И отвечу словами Бернаноса. Самое важное, это чтобы взрослый мог выдержать взгляд на себя глазами ребенка, которым он был. Supporterais-tu d'être regardé par l'enfant que tu étais? Выдержишь ли ты, если на тебя посмотрит тот ребенок, которым ты был? Говорится удивительно художественную лекцию, потому что огромное количество ассоциаций возникает. У меня вопросы по поводу точности моих ассоциаций. Ассоциации, мне кажется, когда я слышала относительно того, что ножка должна быть выточена, у меня всплыли рассуждения Ричи, когда он был секретарем Родена, относительно того, что в начале 20 века вещь становится другой, что все предыдущее время культуры вещь несла тепло рук создателя, а в 20 веке начинается штамповка. И вот эта вот рыцарственная защита культуры материальной, она для меня связана с рыцарственной позицией в отношении духовных ценностей. И еще, можно ли сравнить позицию Пеги с рыцарственностью Честертона, который считает, что позиция человека, она должна быть в первую очередь благородной, и любимая фраза: единственное огорчение христианина не быть святым. Это Честертон. Можно ли их вот так сближать? Pour la question de la sainteté, je laisserai Marie répondre. Pour la question de la chaise, vous avez tout à fait raison. Rappelez-vous le texte que j'ai lu. C'est un texte qui dit que c'est l'objet qui donne la mesure. К вопросу о ножке стула напомню, я согласна абсолютно с вашим сближением. Напомню, что я говорила о том, что предмет, мера происходит через предмет. C'est pas l'argent, c'est pas le client, c'est pas les connaisseurs. Donc il y a un. Не клиент, не деньги, а сам предмет. Pour risquer un grand mot, il y a une ontologie du travail chez Peggy. Можно рискнуть сказать такое, произнести такое слово, как антология. У Пеги есть целая антология труда. Est-ce qu'il faut croire Peggy lorsqu'il semble dire qu'il n'y a pas eu de conversion, ou prétendre qu'il n'a pas eu de conversion? Можно ли поверить Пеги, когда он говорит, что он не переживал обращения? Et en tout cas, est-ce qu'il y a eu des influences, des rencontres, des amitiés
des événements assez décisifs pour l'amener à un moment à Были dire je suis catholique. решающие встречи, влияния, которые привели его к тому, чтобы сказать «теперь я католик». Alors, est-ce qu'il faut croire Peggy quand il parle de conversion? Je répondrai la prochaine fois. Можно не верить Пеги, когда он говорит об обращении, Il я faut отвечу на этот вопрос в следующий revenir раз. pour le deuxième épisode. Je serai là. Sur l'autre question, est-ce qu'il y a des influences? Non. Влияния нет. C'est très étonnant. Dans l'entourage de Peggy, on ne rencontre pas un catholique, on ne rencontre pas un prêtre, on ne rencontre pas de ces rencontres décisives que l'on a souvent. В окружении Пеги, в общем-то, не было христиан, верующих. Il dit même ce qu'il y a de bien, excusez-moi, ce qu'il y a de bien avec les curés, c'est que quand on les retrouve 30 ans plus tard, ils sont toujours aussi odieux. Он говорит, то, что хорошо со священниками, когда встречаешь их 30 лет спустя, они такие же отвратительные. Это был здоровый собор. Я не буду, на второй.